За такой шедевр я требую в два раза больше. Бровист. Твоя работа хлопать, а не качество спектакля оценивать. Я мертвых воскрешал, а не работал. Чудо сотворил. Мы платим за крики «Браво!». Чудеса нас не волнуют. Кто такой бровист? Так а вдруг кто-нибудь скажет, а что вообще хлопаете? Это же лажа. Кто тебе скажет? Они же в храме искусства. И знаешь что? Актеры сегодня не на сцене. Актеры в зале. Когда нужны овации и успех. А вы близки к провалу. Браво! Вас спасет бровист. Браво! Красавцы, да? Браво! Но что, если к провалу близок сам бровист? Если он встретил ту, которая изменит всю его жизнь. Я не хочу больше притворяться. Бровист.